Вот наш лонжерон зимой. Все замерзло. Ты видео снимаешь? Чайки летают, Идем на пир. собаки гуляют. Да что это? Лед этот. Вот наше море зимой. Боже. Чайки прямо на льдины садятся. А близко не видишь. Я навела. Что ты хочешь, чтобы я быстро навела? Вот чайка, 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 чайка. Вот она. Чаечка на льду хлеб кушает. Нашей вороны нет, зато есть чайка. Пойдем поищем нашу ворону. Вот наши одесские моржи. Идем ближе. Вот так вот. Люди купаются зимой. Места нету. Ага, льдом все мешает. Лед мешает. Ну, смелый, смелый, молодец. Лед мешает ему. Ага, ну хоть так он, хоть Да. так. Только поднимаемся. Поднимаемся. Молодец. Выключай и пошли.